После Великой Отечественной войны вся территория Украины была оккупирована немецкими войсками. Вал войны прокатился от границы границы Украины дважды: сначала с запада на восток, затем с востока на запад. Территория района вся была ареной боевых действий, как во время освобождения, как во время отступления Красной Армии, во время прихода немцев так и затем в период февраля-марта 43 -го года во время операции «Скачок», когда шли самые кровопролитные бои, так и затем во время освобождения города. Конечно, жители сел страдали от налетов авиации, от артобстрелов, так, ну, и сами боевые действия проходили иногда на улицах сел. Во многих селах Артемовского района есть памятники погибшим бойцам Красной Армии во время боев за эти населенные пункты. В войну погибло более 5 миллионов жителей Украины, а около 2 миллионов было угнано на принудительные работы в Германию. Свыше 10 миллионов человек осталось без крова. Экономике был нанесен тяжелый урон. Труд на оккупированной территории был обязательным. Все безработные подлежали регистрации на биржах труда. Наказанием за невыполнение была тюрьма, денежные штрафы или принудительный рабочий лагерь. Все трудоспособное население Артемовска и района гнали на ремонт дорог, предприятий и на сельхозработы. Организованного снабжения населения продуктами питания не было. Хлебные пайки, в основном зерном, давали только тем, кто зарегистрировался на бирже труда и работал на немцев по 12-14 часов в сутки. Если в Артемовске гитлеровцы все силы прилагали к максимальному восстановлению и использованию местного промышленного потенциала, то от сельского хозяйства района требовалось снабжение продовольствием оккупационных властей, полиции, жандармерии, госпиталей, а главное – поставки продовольствия для армии. Как будет выживать местное население? Оккупационную власть этот вопрос волновал мало. Сельскохозяйственная продукция была крайне необходима Германии, потому что собственное производство не удовлетворяло спрос населения в продовольствии. Для ведения продолжительной войны на Востоке Рейх не имел достаточных продовольственных резервов. Уже в 1942 году в Германии возникли серьезные сложности с продовольствием. Чтобы покрыть этот дефицит, фашисты усилили ограбление оккупированной территории Украины. Ощутил на себе это и наш район. В селах оккупанты устанавливали нормы сдачи зерна, овощей, молока, других продуктов с каждого крестьянского хозяйства, выгоняли жителей на принудительные работы по расчистке снега зимой, по строительству окопов. Об этом вспоминают жители сел. Красное, Верхнекаменское и других. Первоначально, вероятно, с целью завоевания симпатии крестьянства, было провозглашено его освобождение от налогов. Кроме того, пропагандировалось введение частной собственности на землю, но с сохранением общинного землепользования. Территория общинного хозяйства, как правило, соответствовала территории бывшего колхоза, а руководил им сельский староста, совмещая обязанности административного и хозяйственного начальства. Староста отдавал распоряжения членам хозяйства, наказывал их, управлял, распоряжался имуществом и продовольствием, которое ему выдавала оккупационная власть. Назначал заведующих складами, фермами, бригадиров, звеньевых. Организовывал бригады и звенья сроком на один год. Каждое общественное хозяйство имело, как правило, 3-4 бригады. Весь земельный надел распределялся между ними по 200-300 гектаров. В бригадах земля закреплялась за отдельными звеньями, в каждое из которых входило по 10 дворов, так называемые десятидворки. Свой надел звено обрабатывало самостоятельно, начиная со вспашки и заканчивая уборкой урожая. Обмолот урожая проводился в бригадах. Бригадир выдавал задания звеньевым, те, в свою очередь, распределяли работу среди членов звена. Звеньевой на работу не выходил, в его обязанности входил контроль за выполнением работ. Также Звеневой имел право карать членов звена за непослушание. Принимались меры по наделению крестьян землей. Об этом говорит листовка про новый земельный закон, хранящийся в фондах нашего музея. Но даже посевная кампания 1943 -го года начиналась в условиях не разделенного э, коллективного хозяйства. Существовали общинные хозяйства также в селах Клиновая, Миньковка, Клещеевка, Карловка, Приволье, Поросковеевка. Крестьяне закреплялись за определенным общинным хозяйством и не имели права перейти в другое или выйти из него. Рабочий скот и сельскохозяйственный инвентарь считался собственностью Германии и распределялся крестьянами под роспись. Тот, кто получал рабочий скот для содержания, не имел права использовать его на приусадебном участке или для собственных нужд. Крестьяне, которые все-таки это делали, подвергались суровому штрафу. Скот предназначался только для работы в общинном хозяйстве. Сельскохозяйственное производство было организовано в так называемых общинах. Это прежние коллективные хозяйства, колхозы. В каждом селе была создана земельная община и организован коллективный труд. Иначе было и невозможно, потому что сельскохозяйственный инвентарь был по-прежнему в коллективных хозяйствах, а отдельные крестьянские хозяйства не были обеспечены ни рабочим скотом, ни техникой. Из-за катастрофической нехватки техники оккупационная власть вынуждена была все больше и больше привлекать к сельхозработам тягловую силу. Но ее к весне 1942 года явно не хватало. Поголовье скота по Донецкой области по сравнению с довоенным уровнем сократилось в 4 раза. Большая часть скота была уничтожена во время боев, эвакуирована при отступлении советских войск. Часть из-за недостатка кормов была истощена долгой зимой и не могла принимать участие в повседневной. В связи с таким положением дел Бахмутская Артемовская полевая комендатура строжайше запретила забой скота на территории Артемовского района. По этому приказу владельцы скота из-за недостатка кормов не имели права забивать его, а обязаны были продать животное на бойню. Кто допускал гибель животных от голода, подвергались штрафу в размерах 500 рублей. А винужденням забої з неї необхідно було обов'язково заобразити районному коменданту по сільському хазяйству. Організували ж німці в 1942 році, потім прифронтова. Організували вже не колгосп, а общину. І заставляли на поля, обробляють, чим прийдеться, чи коні, чи, чи вовни, чи корови. За сказать, в кожному дворі була корова. Об'являють поліцає, вот. вивезти всіх коров туди-приділяне. Вивели. Ми що німецьке хісер, кожну п'яту корову виводять сюди, а на гаус. А ага, ти забрали. Через время опять выводят корову. Глянув так по строю количество, каждую третю. Вивели и назад. Біріть дальше. И в конце концов, на третий э, раз, на третий выводку, забрали нашу корову, остались мы без коров. Чтобы хоть как-то восполнить дефицит сельхозтехники и горючего, оккупанты вынуждены были завозить их из Германии. В июле 1942 года на станцию Сталина, Донецк, прибыли 17 гусеничных тракторов – которые потом были распределены по хозяйствам Сталинской области. Но завоз новой техники не решил проблемы. Во-первых, ее не хватало в самой Германии, так как промышленный потенциал страны был задействован в производстве военной техники. Во-вторых, ее транспортировка в Украину также была затруднена по причине загрузки транспорта военными перевозками. Поэтому изменить коренным образом состояние дел при помощи разовых поставок немецкой техники было невозможно. Вскоре сельскохозяйственное руководство отказалось от этой практики. Кроме того, работа на незнакомой технике требовала новых знаний. Поэтому агроуправление Сталинской области вынуждено было в июле 1942 года организовать специальные курсы механизаторов. Создавались в городе ремесленные училища и для молодежи из сельской местности, также какое-то подобие профессиональных училищ, где, куда приглашали готовиться по профессиям тракториста, механизатора и прочее. То есть какое-то подобие профессионального обучения все-таки существовало в Артемовском районе. Во время немецкой оккупации путь был один – ввести строгие меры по сохранению техники и тяглого силы. Но несмотря на эти ресурсы, оккупационные власти вынуждены были при проведении сева и уборки в основном использовать ручной труд. В период полевых работ ему отводилась главная роль. Батька их забрала, нам надо было ходить на работу. І коли просили, в'язали то пшеницю, хоч і малі були, але все одно допомагали старшим. А потім вже вони стояли. Мати пішла корову дали. А вони брали за впату, в нас як переїхали не було ну просто нічого, там крова дерева, та корина, подушки. вони забрали колину, подушки. Забрали до колоть, а нахожили ми ми на солому. Ми ми Мати піде корову, доїти, і він слідком іде, щоб молочко ж нікуди не діла. Вони повипивають, що ж їсти їм теж треба, а нам вони це не думали за те. Яйця, мабуть, забирали, так? Ну, та? там Школу все ж яйця й молоко, ж усе забирали. А тоді вже як другі прийшли, там був один чех. Добрий був такий, він тих все время встановлював. А все одно в кінці корову забрали. А примушувала вас працювати? Ну, так звісно, ходили ж, тік там на горі був у нас, матері Там снопи коровами возять туди. А ми під соломою, під молотаркою, там є двора всі. Ну, в общем, доставалось. Оккупационная власть вынуждена была использовать на сельскохозяйственных работах даже военнопленных. Точных данных по их использованию в Артемовском районе нет, но есть данные по Сталинской, Донецкой области. Так, в августе 1942 года, по решению сталинского окружного коменданта фон Крамана и аграрного управления при Сталинской областной сельхозкомендатуре приблизительно 100 военнопленных, специалистов сельского хозяйства, было освобождено из лагерей и отправлено на работу по специальности. Для крестьян был установлен ненормированный рабочий день, который начинался в 6 часов утра и длился до захода солнца, то есть 14-16 часов в сутки. Погналися Марію і ще нам сусідки там дві біленчики. І ще, в общем, багатенько людей. Кожен має бути в градивонці на Шангаї, оп хоп вирить. Кожному дали пометку, а земляк там мерзла. Як жарить ті око. А це ви скрізь наші, а ці німці. Тоді батько й каже, тоді батько й каже, знаєш, що, на другий день бери, бери Катерину. Бери Катерину туди, буде до Бог довбати ломом, сітим, сокирою, а та буде вибирати окопи. А, а Катерина буде вибирати. І ми за два дні ми... Брали на окопи. Ага, ага. Ото як які, так вони їх от і забирали і десь відправляли окопери. А так от, що побачить там, чи порося, як чи що тут, забрали, повели, де що тут. І ось от, так ми контувалися. А тоді вже почав то колхоз трошки сіяти, вбирати, дали трошки зарпічка, а ми поробили такі мельнички, мололи і пекли, материжиночки і вже. Стало трошки лише. І я знаю, мама було, мене посила на базар, а в місті, на пішу, на базар така невеличка, наготовили мені то квасольки, то сього, то того. Я через печі і пішов на базар. На базарі це провела, на баручку проливала то, то крупи, то от, таке було. Я то купила, принесла, вже в нас на день і є свіжа. И вот это Каждый крестьянин обязан был отработать в хозяйстве не меньше пяти дней в неделю, а во время посева и уборки вообще работали без выходных. Очень часто в это время проводилась всеобщая принудительная мобилизация жителей сел. Все трудоспособное население в возрасте от 15 до 65 лет обязано было выходить на сельхозработы. Впервые эта акция была проведена весной 1942 года на территории Сталинско-Донецкой области, а следовательно и на территории Артемовского района. Очень часто использовался труд детей 12-14 лет. Рабочий день для детей длился 10 часов. Выходные не предусматривались. Обязательная была ежедневная регистрация. Но те хлопцы у Паревелок, там был, была пещера. И вот они туда бежать на день, в ту пещеру. Не только наши хлопцы, там, какие были. Потому что заставляли окопы копать. Немцы заставляли. А они а она угу. скрывалась. За невыход на работу устанавливались штрафы в размере 35-100 рублей. Если староста не штрафовал или самовольно устанавливал выходной день, на него накладывался штраф в размере 500 рублей. При повторных случаях забиралась корова. Для усиления эксплуатации сельского населения была установлена круговая порука. Система заложников широко использовались телесные наказания. Также оккупанты часто использовали оружие против тех, кто осмеливался ослабить эту эксплуатацию. В селах района были созданы сельские управы, которые руководили всей жизнью села. На них была возложена обязанность продовольственного снабжения, социального обеспечения пенсионеров, инвалидов, детей, ну а также семей тех, кто уехал на работы в Германию или пошел добровольцами в германскую армию, были и такие люди, которые шли работать в управу, не всегда были прислужниками немцев, коллаборационистами многие из них были затем репрессированы советской властью, ну а другие продолжали спокойно жить и работать, потому что в их действиях не было усмотрено ничего вредного, предательского. Они арестовали Ивана Масиевича и хотели его повесить. Ну і здали команду звановським людям. Якщо ви назбираєте скільки то продуктів, гроші, ми його не повісимо. Ну, всі люди зібралися і війна, ми зібралися усі і здали дань, здали дань і його не повісили. Общинне хазяйство обязане було вивести на заготові пункти весь урожай, включає тільки посівний матеріал. Урожай вывозился круглосуточно при любых погодных условиях. Платой за напряженный нечеловеческий труд был минимальный остаток пшеничных отходов, кукурузы и гороха. Это обрекало население сел на полуголодное существование. Несмотря на все мыслимые и немыслимые меры, принимаемые оккупантами к тому, чтобы подчастую высосать из района все сельхозресурсы и получить для вермахта и Германии такие необходимые продукты, Артемовский район надежд новых хозяев не оправдал. В результате боев и проведенной перед отступлением эвакуации, сельское хозяйство района осталось практически без техники, инвентаря, посевного материала и животноводческой базы. Несмотря на эксплуатацию сельского населения района, план о зимой посевной 1941 года не был выполнен. Не удалось также собрать и обмолотить весь осенний урожай. Много хлеба было уничтожено во время боев. Много осталось лежать на полях. Посевная 1942 года была также сорвана. Чтобы хоть как-то исправить положение, оккупанты заставляли население сел работать до изнеможения, но намеченные площади засеяны не были. Жатва 1942 года проводилась лобогрейками и ручными косами. Уборочной техники и горючего катастрофически не хватало. Для обеспечения своевременного сбора урожая немецкая власть принимала чрезвычайные меры – полях часто можно было видеть представителей немецкого командования. Особенно подчеркивалось, что работа в полях должна длиться с раннего утра и до захода солнца. Осенью 41 -го года урожай, который был собран, свезен на элеваторы, достался оккупантам или был разобран местными жителями. Поступила от городского начальства команда уничтожить запасы зерна, но в последний момент была отменена. Так что местные жители сумели разобрать зерно по домам и пользоваться им, выживать благодаря этому во время оккупации. Пассивные площади в районе Конечно, сократились во время оккупации и урожай, который собирался в 1942-1943 годах, шел в основном для снабжения германской армии. Для вывоза урожая использовались как лошади, так и крупный рогатый скот, валы, коровы. Иногда хозяйством помогали немецкие воинские части, предоставляя технику. Они перевозили урожай на ток, а затем на заготовительные пункты сельскохозяйственной комендатуры. Несмотря на принимаемые экстренные меры, урожай 1942 года по Артемовскому району был значительно ниже, чем планировала немецкая власть. Очень низкая была и средняя урожайность зерновых. Не улучшилось положение с техникой, топливом, пассивным материалом, инвентарем и в последний год оккупации. Германия не получила того количества сельскохозяйственной продукции, на которое рассчитывала. Кроме того, за время оккупации территория пассивных площадей во всех районах Донбасса постоянно сокращалась. А когда советская армия подходила к Донбассу, жители оккупированных сел все меньше выражали желание работать на захватчиков. Села Артемовского района были освобождены в сентябре 43 -го года одновременно с освобождением Артемовска и газета Артемовский Рабочий в сентябре-октябре 43 -го года писала о возрождении сельского хозяйства района, разрушенного оккупантами, были уничтожены производственные постройки на опытной станции садоводства в ряде колхозов, и все это приходилось восстанавливать напряженным трудом жителей, оставшихся в селе, тех, кто не был угнан в Германию, не ушел в Красную Армию после освобождения, работали на селе в основном женщины и подростки. Оккупационная политика, выражавшая сущность фашизма, кровавой диктатуры, монополистического капитала, как и всякая захватническая, античеловеческая политика была обречена на провал. Завоеватели жестоко просчитались, стремясь с помощью террора и насилия установить новый порядок, навязать жителям Артемовского района чуждый им образ жизни. Гитлеровцам не удалось поколебать их стойкость, преданность родине и веру в победу над фашистской Германией.